17-летний Хусен Даскиев уже давно решил, что пойдет служить в военно-десантные войска. Примером молодому человеку послужил глава региона. Уверенности парням можно только позавидовать. Хусен признается, что к службе готов морально и физически. Вы едете родине служить. Именно это объясняют призывникам на встрече. Глава региона призывает молодых людей, где бы они ни оказались, помнить о своей республике и представлять ее достойно. Ингуши всегда славились скромностью и сдержанностью. Вы себя подводите, своих родных, близких подводите. Конечно, для меня важно, чтобы вы все-таки думали о своих родителях в первую очередь. Можно говорить громкие слова. Я сейчас вспомню там, про наших генералов Далгешовца, Маслина, Эльберда Наргиева, Тонта Укурова, Тонбека Асканова. Там сотни вспомню. Но потому что они есть, что есть таком вспомнить, кого поставить пример. Но вам надо в первую очередь хотя бы подумать о своем отце и матери. А у кого нет отца или матери, тем более 3 раза больше подумает. Перед собравшимся выступил также председатель регионального парламента Зелимхан Евлоев. Отметил, что впереди молодых людей ждет важная миссия. Каждый из них должен оправдать почетное звание защитника Родины. Дахан шуага хваттырды, шуагада каршы гахах. Вот ваш глава республики, сурамал кашами сутхаттадыс, инрыл улыш, турплу улыш. Будущее, что хорошо, тешим али шулды, гато тут санкам ялмын, естім махалар сидели шуавыз, синем вошвыз, элчи валы шуан зи худваши, моттики шуаны, По сравнению с прошлым призывом, эта кампания проходит без нарушений. Среди призывников нет непослушных. Жалоб и нареканий со стороны командования частей пока нет. Есть система отбора. Если молодой человек уже себя здесь уже ведет вызывающий для того, чтобы... А там он как себя будет вести? Этого, конечно, не должно быть. Что вам нужно для молодых ребят, которые едут в армию? Во-первых, ваше сознание, для чего вы туда едете? Вы не пацаны, не дети маленькие, вы же взрослые люди. Вам автоматы будут давать не розовые, игрушечные, он будет автоматы давать боевые. Вам патроны будут давать боевые. Вы пойдете в караулы с этим оружием. То есть это говорит о том, что вам доверяют. Вот это надо понимать. А хочет его где-то обидела, или лучше, чем другие, ты должен свой пост защищать, свой сектор защищать. Я так понимаю. Так нет. А конечно, боевой автомат, а и вся, чуть-чуть боевой патрон желаешь. И ты думаешь, что это так просто шутки? Это не бывает. Рано или поздно несерьезное отношение к боевой задаче приводит к тяжелым последствиям. Вы должны это понимать. Одел форму. Будь достойны этой формы. Главный комиссар рассказал призывникам о том, какие привилегии их ждут после примерной службы. Это как минимум звание офицера. У вас сейчас прекрасная возможность есть по прибытию в армию в части подавать заявление для поступления в военное училище. У нас нехватка сейчас офицеров идет в связи с тем, что много соединений, объединений разворачивается. Невыполнение приказов командира воинских частей некоторыми нашими призывниками может привести к тому, что в воинских частях начинает формироваться мнение о плохом отношении призывника из Республики Ингушетия к службе и нежелании защищать Родину. Армия – проверка отваги и мужества новобранцев. И если сегодня молодые парни уезжают мальчишками, только что окончившими школу, всего через год они вернутся возмужавшими защитниками Родины. Дирман Киева, Магомед Урсханов, Новости 24.